Это было в 5 утра или в 6, а может быть и в 9. Уже и не вспомнишь. Да и какая разница? Точно помним, что это был дождливый день, а, как известно, дождь– это к удаче. На столе, заваленном разным барахлом, который, безусловно, тоже кому-то нужен, попалась вот такая вещичка. Она так хотела попасть в теплый, уютный дом. Вот эта нежная шкатулочка. Диаметром 10 сантиметров, высотой 4 сантиметра. Вот полюбуемся на нее. Центральный узор – это корзина цветов, розы и мелкие такие фиолетовые цветочки. Затрудняемся. Что за цветы хотел изобразить дизайнер? Может, это клематисы? А может, такие фиалочки или незабудки, почему-то фиолетовые. Первым делом мы проверили, что крышка и сама шкатулка – это единое целое. Не секрет, что на барахолках очень часто шкатулки попадаются с подобранными крышками. С одной стороны, это очень хорошо, шкатулкам продлевается жизнь. Но с другой стороны, это все-таки получается смесовка. И, конечно, по традиции посмотрим клеймо. Резко. Да. Это Кайзер, Германия, дизайнер Карл Носек, серия Марсель. Марсель – это часть более обширной серии, которая называется «Романтика». Романтика посвящена разным городам. Нам попадался Дижон, Тулуза, Монте-Карло и вот Марсель. И вот обратите внимание, номер формы в тесте. И еще наше внимание привлек вот интересный такой знак в виде звездочки. Давайте посмотрим вот здесь на крышке. Есть точно такой же знак. Как вы думаете, это отметка на фабрике? Может быть, это знак магазина, который продавал эту вещь? А может быть, это отметка коллекционера, который таким образом помечал предметы из своей коллекции? Пишите в комментариях. Из этой шкатулки все и началось. Она не хотела быть одна и начала притягивать к себе другие предметы из коллекции Марсель. И следующее у нас появилось вот такое трио. Очаровательное трио, может быть кофейное, может быть чайное. Чашка достаточно большая. Здесь уже розочки с маленьким фиолетовым цветочком расположены в гирляндах. И очень красивый рельеф по самому фарфору. А тарелочки не плоские, а такие вот, как вогнутые. Очень красивые, тоже с рельефом. Чуть-чуть напоминает даже такие как бы ракушки. И само блюдце такой интересной формы. Предполагаем, что, вероятно, в царской России из таких блюдец было принято пить чай. А вообще форма очень напоминает форму Майсон. И вот такая очень красивая, нежная десертная тарелка. Это белый фарфор.
с красивым кантом, сделанным в гирляндах. То есть если на шкатулочке центральный большой элемент, это естественно, то уже на чайном трио это нежные мелкие цветочки, собранные в гирлянду. Но на этом все не закончилось. Третий предмет, который у нас появился из серии Марсель от Карла Носека, это удивительный для нас предмет. Впервые нам попалась вот такая баночка для печенья. А эта баночка для печенья украшена и большим центральным узором корзина с розами и гирляндами. Посмотрите, как здорово она объединяет предметы серии. В трио гирлянды, И а на в шкатулке центральный узор корзина с цветами. И эта банка вообще, конечно, очень красивое произведение, потому что кроме декора здесь еще очень интересный рельеф по самому фарфору. Идут, посмотрите, трильяжная сеточка и внизу ракайли, и чем-то этот рельеф напоминает знаменитый рельеф на фарфоре серии Сан-Суси от Розенталь. Немцы называют такие банки для печенья кексдозе, дословно банка для кексов. Диаметр этой банки 12 сантиметров, высота 11 сантиметров, а до вот этой милой, симпатичной розочки высота 13 сантиметров. И эта баночка попала к нам тоже совершенно случайно. Когда мы пошли на местный рынок за продуктами. Вот так. Неожиданные вещи встречаются в неожиданных местах. Нужно просто ходить с широко открытыми глазами и смотреть на мир. Это точно. И вот посмотрите, какая роскошная крышка на этой бисквитнице, то есть баночке для печенья, украшена розой, декорированной золотом. А также, обратите внимание, здесь тоже рельеф в виде трильяжной сетки. А что такое трильяжная сетка, мы рассказывали в нашем видео о фарфоре Ломоносовского фарфорового завода. Ссылочку вы найдете в описании. А бутон распускающейся розы, этот элемент часто используется и Майсон, и венгерским Херандом, и в Дрездене Карл Тиме. А это Кайзер. Но и это еще не все. К этим 3 предметам добавился еще один. И 4-й предмет из этой серии романтика, тоже с центральным большим букетом в корзине, это Сюрприз. тортовница диаметром 20 сантиметров, высотой 13 сантиметров. Удивительный и редкий предмет для фабрики Кайзер. И посмотрите, какая она красавица с прорезными краями. Эта техника создания ажура на фарфоре называется редикюль.
как дамская сумочка. Для прорезания отверстий применяются две технологии. Удаляются участки, намеченные специальными выступами в формах, или они намечаются и режутся, эти отверстия, вручную, на глаз. Отверстия в массе вырезают тонким ножом с заостренным концом, обычно слегка смоченным водой. Вот здесь вот все прорезные участки очень ровненькие, значит, это были специальные выступы в формах. Вот полюбуемся центральный узор и посмотрим внизу на ножки. Смотрите, здесь тоже как бы дань этим прорезным, но уже просто четкие линии. И опять же, вот эти мелкие цветочки, мы надеемся, что вы их видите, это тоже напоминает узор Сан-Суси от Розенталь. И этот чудесный предмет попался нам в совершенно неожиданном месте. Пришлось поторговаться, торговались достаточно долго, но, видимо, тортовница очень хотела присоединиться к компании, поэтому торг завершился успешно, и этот роскошный предмет поехал с нами. И теперь эта нежная, мягкая романтика соединилась вместе и представляет вот такой милый, роскошный сет. Для завтрака, например. Нам попадались целые сервизы. Один такой чайный сервиз вы купили просто, можно сказать, у нас из-под носа. А также нам встречались сервизы на онлайн-площадках. Вот, например, такой. Но обратите внимание, что тортовницы там нет, как и шкатулки. Это редкие вещи. Все начиналось с одной нежной маленькой шкатулки и превратилось вот в такой роскошный сет. А может быть, будет продолжение. Оставайтесь с нами.